Я сейчас вам покажу, у меня сколько сохраненок на сапке. Хотя там только можно одну добавить, но я выберу какую-то. Но мне больше вот это. И еще вот. Вот это? Вы за третий, да, голосуете? Вот, у меня 5 вариантов есть. Но еще есть вот такой. Сейчас я на full web даже включу. Сейчас. Такой варик есть. Да. Такие вот варианты есть. Я думаю, просто взять и все залить на донаты, и чтобы они рандомно, типа, ну, там можно поставить, чтобы рандомно воспроизводилось. И вот, и одна из 6 будет рандомно воспроизводиться. Чем ты уебала и меня снесло? Рик Оуэнс дрип. Ладно, погнали дальше. Я говорю, там очень жесткие эти. Я не знаю, может, новые вышли. Рик Оуэнс, пивозавр. Привет. Когда на этом видео наберется 30 лайков, я пойду в торговый центр и буду предлагать девочкам секс. Да. Так что, если ты хочешь, ставь лайк.